Анна Юрьевна, ну, вы знаете, тем не менее, я вас как доктора хочу еще раз спросить. Вот вы знаете, что я общался с инфицированными людьми, с заболевшими сотрудниками. И, слава богу, пронесло, что называете, не заболел. Пока, во всяком случае. И надеюсь, что этого не случится. Но я так понимаю, что все-таки спутник наш сыграл свою роль, да? Я абсолютно уверена, что та вакцина, которую вы прививались, это «Спутник Ви», безусловно, сыграла свою роль. И я думаю, что это главное, значимое, что защищает вас от инфекции, учитывая, что иммунный ответ был очень высокий. Я об этом хорошо помню, и это так и есть. Здесь очень важно, просто вот сейчас об этом тоже говорили, чтобы вовремя происходила ревакцинация. Здесь Татьяна Алексеевна об этом уже сказала. Нельзя пропустить этот момент, иначе ситуация вот может сложиться так, как вот, по моему окружению. В свое время своевременно не сделали очередной прививку. Результат. Правда, еще раз хочу вам сказать, все, кто заболели очень легко. И почему я общался целый день с человеком, который заболел. Он заболел, почувствовал, что он заболел только на следующий день. Вот, бессимптомно болел. Вот, но все равно заболел. Правда, температура была только 2 дня небольшая, и все. Это как раз яркая иллюстрация эффективности вакцины и важности своевременной ревакцинации. Вы бесспорно правы. Ясно. Ладно, хорошо, спасибо. Уважаемые коллеги, добрый день. Здравствуйте. Мы сегодня обсудим вопросы, связанные с наращиванием научного, технологического потенциала агропромышленного комплекса. От того, как мы сегодня будем готовить специалистов для аграрной сферы, зависит результат всей нашей работы на долгосрочной перспективе. Думаю, что это, в принципе, и так всем понятно. Давайте сегодня как раз об этом и поговорим. Пожалуйста, слово заместителю председателя правительства от Российской Федерации Абрамченко Виктория Валерьевна, пожалуйста. Уважаемый Владимир Владимирович, как вы уже сказали, 4 года в нашей стране реализуется федеральная научно-техническая программа развития сельского хозяйства на 2017-2025 годы. Программа принималась как инструмент выполнения доктрины продовольственной безопасности, согласно которой к 2030 году уровень самообеспеченности семенами основных сельскохозяйственных культур отечественной селекции должен составлять не менее 75%. В сентябре правительством утверждены еще 4 подпроекта, 21 проект, 19 печевой отрасли молодыми профессиональными кадрами по воспроизводству элитного семейного картофеля Отечештата. Как я уже сказала, с уставом хотелось бы отметить, что развитие нашей отечественной аграрной науки будет оказывать наше предложение о продлении реализации программы. Пожалуйста, Дмитрий Николаевич Фадыч. Спасибо большое, уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги. Безусловно, стратегическое развитие агропромышленного комплекса невозможно без прочного научного фундамента. Основным инструментом в данной сфере является федеральная коммуникация, позволяет изначально ориентировать научные разработки под запросы бизнеса и быстрее в Нижней областях, Алтайском и Краснодарском краях, а также в республиках Северная Осетия и Алания планируется уже со следующими. Что касается подпрограммы сельхозтоваропроизводителей, в начале сентября утверждены еще чуть. Зависимость от импорта здесь пока еще довольно. По этому направлению за последние 5 лет российский АПК в сегменте не покрывает потребности внутреннего рынка. Необходимы собственные, высокопродуктивные породы мясного КРС. Задачей подпрограммы является разработка системной работы аграрного образования. В сентябре текущего года 4 вуза подведомственных Минсельхозу в результате конкурсного отбора вошли в новую программу Миноборнауки. Приоритетная наука – шаг в будущее развития АПК. Это взаимодополняющие стратегические документы, комплексная реализация которых несет существенный вклад в обеспечение продовольственной безопасности нашей страны. Доклад окончен. Благодарю за внимание. Спасибо, Дмитрий Николаевич. Пожалуйста, Денис Валентинович Мальцев. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, благодаря системной весне они продолжают ритмично наращивать эти элеваторов зернохранилищ. На сегодняшний день завершаем и обработки картофеля, свеклы, различные зерновые культуры. В целом проектом подпрограммы предполагается вывод на рынок не менее 5 организаций. В проекте бюджета на трехлетку на эту меру предусмотрены средства в размере 1,1 миллиарда рублей. Кроме того, мы также будем... Техмасштабных преобразований, аграрных научных и исследовательских центров, 30 междисциплинарных научных центров. Все федеральные государственные унитарные предприятия ПГИ, занятых под селекцию с 18. Рост посевов семенами отечественной селекции
9,6 центнеров гектара, при этом на опыт достигает 700 центнеров гектара. По сахарной свекле урожайность гибрида с 11,5% до 18,5%. Обеспечиваются за счет инструментов. Ну и, наконец, третье, то, о чем сегодня не единожды говорилось, и, может быть, самое главное, это реальный межведомственный характер взаимодействия и координации. Пользуясь случаем, хочу отметить, что сегодня совместная работа Министерства науки и высшего образования, а у нас такая задача поставлена в рамках национального общий объем поддержки до 2024 года уже обеспечен. Прошлый год мы обстоятельно, и благодаря введенному вами мораторию на отчуждение. Спасибо, Валерий Николаевич. Уважаемые коллеги, у нас много участников, здесь и руководители регионов, и представители бизнеса. Ну, я с коллегами из регионов по тем или иным вопросам встречаюсь регулярно, так же, как и с членами правительства. Я бы хотел сейчас послушать коллег, с которыми не так часто удается общаться и встречаться, но именно тех руками и талантом, которых мы добиваемся результатов в области сельского хозяйства. Я вот сейчас всех назову, кого хотел бы услышать, потом дам слово любому участнику совещания высказаться, чтобы вот те, кого я назову, сейчас подготовились в первую очередь. Это Доник Ирина Михайловна, это Беспалова Людмила Андреевна, Машкович Вадим Николаевич, Трубилин Александр Иванович, Трухачев Владимир Иванович и Шанина Елена Петровна. И попросил бы начать Доник Ирину Михайловну, вице-президента Российской академии наук. Пожалуйста. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите мне добавить два момента. Первое, что эффективность программы развития сельского хозяйства, конечно же, очевидна. И особенно очевидно в регионах. И самое главное, что они уже в регионах. Однако вызывает озабоченность то, что родительское поголовье сосредоточено на одной площадке. И это, опять же, уровень культуры. Как и те, по которым достигнут... Решаем, на самом деле, даже две задачи. С одной стороны, мы стоимости сахара российского производства. И в том числе мы тогда решим проблему ценообразования, которая сегодня, вы обращали на это внимание, стала в связи с мировым ростом цен на практически всю сельхозпродукцию. Поэтому я, кроме слов благодарности и нашему родному Минсельхозу, но также и Министерству образования, Министерству... Погода, солнечно, тихо, тепло создан. А если нет семеноводства мощного, мы не можем конкурировать, и он остается коллекционным образцом. Поэтому для отечественной селекции МТП мы создаем сорта, создаем оригинальный материал картофеля и действительно считаем, что самым основным в распространении сорта это качественный семенной материал. Который владеет методами генетического редактирования, но с учетом эффективной реализации подполья это позволяет обеспечить, наверняка нам позволит обеспечить отрасль специалистами высокого уровня. Спасибо, уважаемый Владимир Владимирович. Вузы Минсельхоза активно участвуют в реализации федеральной программы. Есть уже определенные результаты. Практическую составляющую. Андрей Александрович, у нас вот аграрный... Спасибо. Так, пожалуйста, коллеги, обращаюсь ко всем участникам сегодняшнего совещания. У кого есть необходимость, желание что-то добавить? Нет? Все сказано? Хорошо, ладно. Значит, мы будем завершать тогда. Я хочу всех поблагодарить. Мы продлеваем эту программу, как и договорились, до 2030 года. И необходимо, как вот сегодня звучало, как и в документах предварительно подготовленных обозначено, уделить внимание некоторым вопросам, исходя из того, как развивается ситуация в сельском хозяйстве в мире, в нашей стране. У нас задача не меньше, чем в других странах, а может быть и побольше, потому что некоторые вещи были упущены. Нужно, безусловно, предпринять меры, направленные на дополнительное стимулирование использования наших разработок внутри страны. Совершенно очевидно, здесь нужно обеспечить хорошее информационное сопровождение, финансовое сопровождение, внести в нормативные правовые акты некоторые изменения для того, чтобы вот это продление программы до 30 года было эффективным и сосредоточено на основных направлениях развития. Выделить необходимые финансовые ресурсы, они предусмотрены в программе, нужно только, чтобы это в ходе бюджетных процессов никогда не забывалось. Причем это касается разных совершенно направлений деятельности. Определить перечень основных сельхозкультур и значение уровня самообеспеченности семенами российской селекции по каждой из таких культур. Определить перечень основных видов сельхозживотных и значение уровня самообеспеченности в отношении племенного материала. Провести анализ и определить необходимые востребованные междисциплинарные направления исследований. Об этом я говорил в своем вступительном слове для всех участников сегодняшнего совещания. Очевидно, насколько это важным является. Ну и, конечно, разработать комплекс мер по взаимодействию сельхозпредприятий, причем разного уровня. Я бы здесь не давал предпочтение только крупным нашим сельхозпредприятиям. Нужно посоветоваться и с фермерами по различным направлениям деятельности, что для них важно с точки зрения подготовки кадров, с нашими основными научными учебными заведениями,
внести соответствующие изменения для того, чтобы отрасль получала специалистов самого высокого мирового уровня. Наше сельхозпроизводство показало, что оно уже подошло именно к такому вниманию со стороны государства для своего развития. Я хочу пожелать всем успехов и прошу подготовить необходимый перечень поручений. Спасибо большое. Всего доброго. Простите, пожалуйста. Да. Вы что-то на совещании пока покашляли, мы все заволновались. У нас на следующей неделе Международный женский форум, мы вас очень ждем. Валентина Ивановна, Беспокойтесь за ваше здоровье. Валентина Ивановна, не беспокойтесь, все нормально. Не только на COVID-19, на все остальные инфекции берут тесты практически в ежедневном режиме, так что все хорошо. Просто на воздухе прохладно было, подвигался поактивнее. Ничего страшного не происходит. И всем коллегам желаю хорошего здоровья. Знаю, что все вакцинированы. Не забывайте, пожалуйста, своевременно делать ревакцинацию, чтобы чувствовать себя уверенно и ритмично, с должной отдачей работать так, как мы делаем это на протяжении достаточно долгого времени. Особенно в сегодняшней ситуации это крайне важно. Глядя на то, что происходит в мире, в других странах, хочу сказать тем, кто еще ждет постепенного затухания России. Нас в этом случае беспокоит только одно: как бы не простудиться на ваших похоронах. Вот оно чё. По древней традиции в православном храме мужчина стоит с правой стороны, женщина стоит с левой стороны. Вот тот первер, тот бабушка здорова. Вот тот первер, тот кушает компот. Вот тот первер, тот и мечтает снова. Вот тот первер, тот пережит налет. А когда настанут зимы холода, а у тебя же нет зимнего платочка, а у тебя же нет до зимнего пальта. Вот тот первер, тот бабушка здорова.